Вчера морковь собрали. Что-то не так уж много получилось. Наверное, в два раза меньше, чем в том году. Мелочь всякая. Еще не разобранная картошка. Сажали под солому. Тут всякое есть. Вот. Крупное есть, мелкое. Тыквы вот вчера сняла несколько штук. Такие-то они у меня розовенькие. Вот такие розовые тыквы. Мухи надоели, просто атакуют. В августе, в сентябре их целая куча везде. Вешаем липучки, они туда нарастают просто бесконечно. Фу, гадость. Пойдем в огород. Куры, вы как здесь оказались-то? И футболка моя валяется. Что это она не прищеплена это? Фу, блин. Вот так. Захожу в огород, а тут одни курицы. Вон там дверь на выход. Да, а ты, петух, следи за ними. Следи за ними. Заперлись. Здесь такой серый. Сеська. Сеська, ты мой. У меня тут в конце сентября клубника выросла. Я ее в апреле или в мае сажала зернышками. И вот выросла. Только полоть ее надо. И вот тут еще выросла. Ой, кто-то ее уже поклевал. Уже спеет. Клубника-то знаете, как называется? Иришка. Надо пугалу ставить. Смотри-ка, все съели. Тут капуста у меня выросла такая фиолетовая. Одну уже вот съела. Но она какая-то горькая, очень острая капуста. Победа. Мне не понравилась. Это обычная капуста. В том году была целая гора ее. В этом году ничего не выросло. Вот. Один качан. Два, три, четыре. Блин, а тут надо открывать. Огурцы у меня тут росли. Целая гора была огурцов. Они мне так надоели. И так я рада, что они уже вянут. Потому что я устала крутить эти банки. Уже все засохли. Но я думаю, еще да, на салатик еще можно набрать. Здесь. Сеська в капусте сидит, такой ты красивый в капусте-то. Ой, ты мой сладкий кот. Так кота своего люблю, мы с ним все гуляем, гуляем. Тут вон кабачки выросли. Ну что-то я съела два кабачка и больше не хочу их. Вот тут вот у нас картошка росла. Яблок в этом году вообще нету, мало-мало. Мало яблок. Здесь. Пошли в цветочки гулять. Пошли в цветочки гулять. Ой, какой ты тяжелый. Пойдем. Такой у меня кот жирный. Никак его не поднять. Цветочки у нас
Называется лобелия сапфир. Семена у них очень мелкие-мелкие. Когда цветочки поспеют, можно семена выковыривать. Вот на тот год уже не буду покупать. Сама семян наковыряю. Лобелия сапфир. А старая клубника у меня уже совсем плохая. А вот земляничка еще есть. Ничего себе. Ее надо как-то прощипывать всю. Вы видели? На солнышке покажу. Надо нас кушать. Мне витамины нужны? Эй! Куда ты собрался, жирный? Куда ты собрался? Серый повоображать хочет. Ветер поднимается. Ветер. Да. Весь хвост удуло. Что-то ветер сильный, наверное, последние теплые деньки. И будет у нас холодно. Котенок, ты мой любимый. Куда ты пошел? Не, вот старая яблоня, которую мы все пилили, так и не спилили, она дает яблоки. Но они какие-то дурацкие, невкусные. У соседей клен красивый. Такой зеленый, красный, рыжий, желтый, все цвета. Как я люблю этот сарай, он такой красивый. Такой сказочный, как будто. Нравится он мне. Там вот мох всякий наверху растет на шифере. И вот эти вот я люблю колечки. Очень красивые на дереве. Как срублена чашка. Сесть. Мы любим с тобой гулять, да? Мы с ним каждое утро гуляем. Как собаку тебя выгуливаю. Ой, жирный ты мой, да? Чего там у нас? Чего? Чего там творится? Ой. Какие мы с котом-то, видите? Да, какие мы с котом. Ай. Что ты рычишь на меня? А! Злой. Злой кот. Какие-то фуфайки. Пальто какие-то. Это погреб. Вот в этой яме хранили продукты. Но я туда не лазила. Я сюда только за опилками хожу иногда. Серый, не ходи сюда. Будешь весь грязный. Иди на улицу, иди. Будешь весь в опилках. Ты все время опилки мне домой приносишь. Серый, вон подруга твоя. Глаза стоят. Что-то все орала тут на него под окном. Подруга пришла твоя, глазастая. Сидит. Сидит тут на старой бане, да? Крыша у нас там какая интересная. Как на старом сарае. Кошка ушла. Вон такая крыша. Ушла твоя кошка. Ну, я думаю, кошка ему не очень интересна. Он у меня котик. Неполноценный. Мама, скажи, меня к врачу отвела и все. Когда я городской был, скажи, все, мне чикнули. Теперь я отхожу. Не знаю, зачем нужны кошки. Знали бы, чтобы в деревню переедем и не чикали бы ничего, да? Только кота измучили, скажи, своим наркозом. Мама до 4 утра со мной не спала.
Да, маленький котенок мой. Потому что он вредничал у нас. Гулять хотел, а кошки не было. Да. Подрос и стал мужчиной. А женщин-то нет, скажи, да? С балкона смотришь, одни собаки там гуляют. Никаких кошечек красавиц не было. Так что вот, теперь он такой вот у нас толстый. Толстый-толстый кот и без жены. Котенок мой, котенок. Блин, тут можно на гвозди наступить. Так. Ушла твоя кошка куда-то, ушла. Да. Искать ее надо. Искать ее надо. Ай, беги, беги. Серый. Иди ищи свою кошку, иди. Злится на меня что-то кот мой. Что ты на меня злишься? А? Злиться не могу. Иди к своей кошке тогда. Каждый утро со мной дружил. Тут кошки какой-то ушел. Нет, любишь ты меня все-таки, да? Ах ты! Не подумай, мой. Котенка-то не видно. С этих веток. Вот так нас будет видно, да? Видно, что мы с тобой тут делаем? Что мы с тобой тут делаем, да? Котенок. Здесь. Кто там? Кошка. Глазастая. Ругается, которая на тебя, да? Ой, как ругается. Ругается кошка тут. Злая, да? Вот таким добрым утром сегодня я с вами поделилась. Нет, память заканчивается. Так что пойду домой. Может, еще так несколько красивых кадров сниму. А так, всем пока. Ой, серый. Серый разогнал. Разогнал всех котов. А, это кошечка глазастая тут еще. Серый. Вот она, да? Вот она, глазастая наша. Идешь мы сесть. Тут у меня тоже цветы. А где кот-то мой? Серый. Конечно, дядь Коля дал гладиолусы. Они у меня все какие-то подучие. Ничего уже не получилось. Где ты, мой маленький? Красивые цветы, наш новый забор. Вот так вот, да? Все у нас хорошо. Только кот куда-то пропал. Труба у нас большая, да? Второй год будем топить кочегарку вместо печки. А тут я целину вскопала сама. Ровно квадратный метр. У меня тут росли помидоры и свекла. Помидоры-то я уже сняла. Вот свекла у меня осталась. Сарайка наша рухнула. Пилу новую мы купили. Надо пилить, только пилу жалко для такого. Пилить такой Г. Тут всю пилу испортишь. Счеты даже лежат чьи-то. Счеты. Кошаки уже тут не особо, наверное, лазят. Все разгромлено. Свеклу надо еще выдергивать. Вот такие свеклины у меня выросли. Фиговые. Зато клубника вообще вкусная. Пойду съем одну. Детям надо сорвать. Нет. Детям отдам их двое, клубнички две. Клубнички и ришки.
Надо же так клубнички со своим именем нашла. Хорошие сентябрьские клубнички. Я тут чуть-чуть, у меня голос такой больной, больной. Но вы не переживайте, я уж выздоровела. 10 дней болел, болела и выздоровела наконец-то. Ну все, пошла домой. Ветер дует, я вообще не знаю, что будет слышно, не слышно. Что там снимала. Пойду домой клубникой всех угощать.